Сейчас я нахожусь недалеко от торгового центра Акрополь, в Риге, в районе Кингаракс, возле которого припарковался знаменитый на весь мир грузовик от всеми известной компании Coca-Cola. Это именно тот самый грузовик из рекламы Coca-Cola. На таком расстоянии и даже при таком увеличении мало что можно разглядеть. Поэтому я подойду поближе, насколько мне это удастся. Какая огромная елка! Как видите, народу очень много, и это неудивительно, что такое событие не каждый день. Ведь каждый наверняка помнит и знает ту самую рекламу Кока-Колы в рождественские и новогодние дни, в который едет этот яркий и красивый в духе Рождества и Нового года грузовик. Здесь столько народу, что возникает такое ощущение, что вот-вот уже будет Рождество и Новый год. Хотелось бы ближе подойти, но есть риск быть зажатым в этой толпе. Но ближе или дальше это уже не важно. Главное само присутствие и то, что он здесь стоит. Ну ладно, попробую ближе подойти. Хотя бы на пару метров. И то неплохо. Я уже не говорю про то, чтобы внутрь попасть. Пробираться и всех расталкивать в данной ситуации я не буду. Как говорится, по головам идти. В принципе, видно его размеры и яркий облик. Огромная территория и большое количество людей, собравшихся здесь, не позволяет быстро и легко вообще куда-либо подойти. Так как уже стемнело, и вся его палитра красок и светящийся силуэт и логотип Кока-Колы в темное время лучше и ярче просматривается. Ослепительная елка на ваших глазах. Давно такого в Риге не было ажиотажа, чтобы столько людей в одном месте собирались. Обычно такое только тогда, когда День независимости и была победа наших в хоккее, когда они прилетели. Потому что в обычные дни, когда по Риге ходишь, то как-то тихо и спокойно. Думаешь, где все? А когда разного рода мероприятия, то все сразу из своих домов вылезают и в одном месте собираются. Вон сколько людей. Обалдеть! Такая зимняя и новогодняя обстановка. Даже снег пошел. В честь приезда легендарного грузовика. Чтобы еще больше усилить это новогоднее настроение. Народ все идет и идет. Это невероятно. Лучше бы у Милда организовали. Там большая площадка и нет стоянки торгового центра, где машин можно заехать или выехать. А с таким количеством людей это делать затруднительно. А в этом месте посвободнее. Нет такой давки. Ведь все окружили этот праздничный грузовик. И я, наверное, буду отсюда уже уходить. Ближе все равно не подойти. А ждать конца мероприятия слишком долго. Да еще и поздно это все закончится. А мне еще обратно домой ехать. Я лучше в другое место схожу, недалеко от дома. Там все тихо, спокойно, в любое время. И там сейчас как раз проходит выставка ярких светящихся декораций и скульптур. Как приеду, покажу маленько. Ну вот, я и приехал. Можно сказать, уже дома. Вот перед вами та самая выставка огней из ярких лампочек, которая порадует и взрослых, и детей. Я издалека пока покажу, чтобы понятие иметь. А это уже ближе. Посмотрите, как украшено дерево. И какая переливающаяся елка. Этот божественный сад огней просто завораживает. Здесь такой вечерний релакс, после дневной суеты. Все это великолепие находится в Межапарке, рядом с эстрадой. Каждый раз для себя открываешь что-то новое и таинственное, где все проблемы улетают вдаль, как яркий сон зажигается в ночи. Что касается мероприятия возле торгового центра Акрополь, ну было все довольно спокойно. Тесно, конечно, всем было, а с другой стороны, по-другому и никак. Да, те, кто в магазин хотели заехать по своим делам, было не так-то просто и попасть, и обратно уехать. Такие яркие праздничные события не каждый день в нашей жизни происходят. Побольше бы таких. Всем спасибо, что смотрели все до конца. Тогда пока.